И всем привет! Вы на моем канале Манка. Сегодня я буду распаковывать вот такой лизун Минза Слайм. Он у меня с ароматом мороженого. Ох, мне уже не терпится его потрогать. Все, давайте его открывать. Сейчас его откроем. Так, он тут упакован. Сейчас его... Упс. Ладно, как уже открыли. Так. Открывайся. Он мягкий. Но мне кажется, если он будет не очень, мы его переделаем. Так. Он очень вкусно пахнет. Сейчас его понюхаем. О, прям мороженым. Давайте его достанем. Так, рвется. Хотя он тянется. Давайте уберем вот это. Сейчас нам главное, вот, он нам очень нужен. Так, достаем. Ой. Он очень вкусно пахнет мороженым, таким ванильным. Вот. Мне он очень нравится. Он тянется. Вот. Закручивается. Не хрустит, конечно, но кликает. Меня это удивило. Потому что, когда я покупала такой лизун, он очень был плохой и тянучий, и не кликал. А этот намного лучше. Мне он очень нравится. Вот он. Тянется, но его нужно медленно. Он только вот так вот хрустит. Ну, мне он нравится. Но рвется. Но пахнет очень вкусно. Я вам сейчас покажу. Я сейчас сделаю тортик. Берем вот сюда вот так вот утрамбовываем. Вот так вот. Сейчас тортик будет. Он не хочет. Ладно. Только вот так. Вот какой я купила. Вот. А вот который у меня был. Только я его очень сильно хотела изменить и изменила. Мини, тяни, мне тяни, дуй. Давайте попробуем его надуть, потому что у меня тут трубочка. Вот. Я хочу, чтобы надпись была видна. Так, трубочка. Отклеивайся. О, вот, все. Так, сейчас мы возьмем. Ой. Сейчас его надуем.
У меня не получается. У меня надувается. Я каждый раз, когда я его хочу надуть, то у меня лизуны что-то не хотят. Давайте его попробуем сами надуть. Так. Кто тоже любит слаймы? Пишите мне в комментариях. Так, вот мы его растянули почти. Давай. И хоп. Что-то не получилось. Ну ладно. Вторая попытка сейчас будет. Так, растягивайся же. Придется. На самом деле, ребята, это у меня просто такой темный цвет. А так он по цвету очень красивый. Оп. О, получилось. Мне очень, ну прям очень нравится. Кому тоже, ставьте лайки. Так. Вот. Какая красивая розочка. Ну что ж, ребята, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Каждый раз забываю, подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчики, чтобы не пропустить новые видео. Всем пока.